обращается к такому очень благоприятному индийскому божеству, которое называется Ганеша. Он сын богини Парвати и Шивы. У него там целая история, у него голова слона. Но слон в Индии, вы знаете, это очень доброе животное. И именно к, Ганешу, к богу Бад, к Ганешу обращается в начале каждого дела. В Индии, если вы подойдете, вы это увидите. Считается, что Ганеш устраняет препятствия, что он приносит счастье. И очень такое доброе, благоволительное божество. Следующий танец посвящается Ганеш. thank <laughs>